Всем привет! Жена решила, попросила разжечь кострик. Будем шашлычок. Если кто-то будет смотреть это видео, может он не знает, как разжечь костер, чтобы он быстренько разжегся. Берем обычную бумагу, вот, ну как я это делаю. Сминаем листочки, чтобы у них были воздушные прослоечки такие. Вот так вот. Тетрадка подойдет, неважно. То есть просто любые газетки, любые листики, лишь бы горело. Вот так вот каждый листик замяли. Это я прям даже уже от души многовато, но потом желательно иметь щепочки. Кто-то раскладывает их ромбиком, ну домиком. В принципе, я тоже так раскладываю иногда. Иногда нет. В данном случае оно в любом случае будет гореть. Так что главное, чтобы они были, эти маленькие веточки. Потом такие вот можем сразу добавить. Так, можно веточки, можно все что угодно. Ой, так, экспериментируем, получится с первого раза. Все, зажглось. И смотрим, как кострик горит. Видите, как хорошо разжигается. Великолепно. Сейчас я приблизю. Так вот. Чтобы было хорошо видно. Видите, буквально там ерунда. И потом добавляем потихонечку все веточки. Кстати, домиком, чтобы лучше оно горело. Я долго не жду, я накладываю сразу, и оно все хорошо доходит довольно быстро. Текс. Смотри, как хорошо горит. Сразу можно так сказать. Были угольки, будем делать угольки. Все, в целом накидали. Теперь будем ждать. Если кому-то нравится костер, можете посмотреть, чтобы я не сгорел. Колокорки.